Сейчас будет проводиться тестирование пожарной сигнализации с использованием ручного пожарного излучателя. Нажали. Внимание! Произошла чрезвычайная ситуация. Просим всех покинуть здание согласно плана эвакуации. Внимание! При срабатывании пожарной сигнализации автоматически отправляется сигнал на пожарную часть и включается автоматически речевое оповещение по всему учреждению. Сотрудники учреждения начинают вывод детей согласно плану эвакуации.